Представляем рецепт золотого молока от кашля. Ингредиенты. 1 стакан молока, 1 чайная ложка порошка куркумы. Добавьте щепотку черного перца и 1 чайную ложку меда по желанию. Приготовление. Нагрейте молоко в кастрюле до кипения. Добавьте куркуму и хорошо перемешайте. Дайте покипеть в течение 5-7 минут. Добавьте перец и мед, потом подавайте теплым.